Появилось подковерное, некрасивое, нечестное, непрозрачное формирование громадской Откуда были цинично выброшены, без объяснений вообще, представители серьезных предприятий, больших коллективов, больших платежщиков налогов. Например, ну такого легендарного начинающего экспортера, как компания GNL. Компания GNL экспортирует трупы украинские почти в 30. Географии, да, разово, не разово, все равно, но это вот такая география, это, ну, такая, это это, это гордость области. По крайней мере, Людмила Логинова и Александр Логинов и предприятие G&L, это гордость Черниговской ТПП. Вот это моя, как президента, гордость, да, ее не взяли в майск раду. ей там не нашлось места предприятия например Вимал, Сергей Самоненко это экспортер крахмал это наше украинская это картошка да? ему не нашлось там места например андрей склярец андрей, андрей Склярец, кандидат математических наук да? ему не нашлось там места Вот что было первопричиной и продолжается продолжается, началось и продолжается отсутствие диалога. И мы искали этого диалога, мы обращались, мы вышли на пресс-конференцию, говорил с ним по телефону Берестовой. Берестовой с ним встретился как руководитель громадской, громадской рады при ОДА. Он встретился с ним как представитель деловых кругов, не просто как там человек. Да. В итоге мы написали письмо. И мы получили 22 января на него ответ. Почему мы вышли на улицу, mm -hmm. ребята, все в порядке, все свободны, все хорошо. <соцентричные> От кого ты получил за его подписью. да? Что, ребята, там есть два основных момента. Первый момент, он написал, что Громадская рада сформирована а, вимог закону, mm -hmm. Кількісний склад затверджено инициативную группу, якісний склад затверджено. Всем спасибо, все свободные, приходите, ну не как члены громадской рады, а можете так просто проходя мимо зайти там. <соцентричные> Вот, вот тогда мы поняли, что это принципиальная позиция руководителя, что он так понимает взаимоотношения между плательщиками налоговой и налоговой службой. И, конечно, он вот, вот в этот момент он нас резко не устроил. Мы поняли, что этот человек не тот, который нужен сегодня для построения нормальных взаимоотношений в экономике между плательщиками налогов и налоговой. А его дальнейшие шаги, они вообще укрепили нас в этом понимании. Он пригласил каких-то боевиков, и это не, не, я, не я придумал, и даже не мы придумали. Да? Он об этом заявил на двух пресс-конференциях лично и на первое, и на второй, что он с ними лично знаком. Он объявил, что он с ними лично знаком. И он заврался в итоге, что они были на полигоне здесь, и на каком они полигоне не были. Он лично сказал, что они представляют батальон Азов и Днепр. Батальон Азов сделал официальное заявление на своей странице, что никакого отношения к Чернецкому конфликту не имеет. Ну и так далее, не буду повторяться. Поэтому наша в итоге позиция заключается в следующем. Нам не нужен человек, который не имеет доверия, который не стремится найти понимание, построить правильные, цивилизованные, не побоюсь этого слова, европейские взаимоотношения между плательщиками налогов и налоговой. Вот он не такой человек. Вот поэтому он нас не устраивает.